В моєму випадку все було таким щасливим збігом обставин, Роман був написаний вже три з половиною роки підрахували. Він просто був, я була ним задоволена, а потім дізналася про конкурс євроформат короткого роману, і в мене от якось об'єм об'єму співпадало, і я дозріла до того моменту, коли мені здалося, що ця історія може когось. Порадувати, надихнути. От. Пан Андрій цього не знає, відкриємо теж секрет. Я послала, до, доробляла роман, там дедлайн був, здається, 30 жовтня. От. Я закінчила його 29-го вночі і 30-го відправила. І коли я не з'явилася в списку короткому фіналістів, я зрозуміла, що вони його не отримали і не подивилися. А разом не були в короткому списку? Перший рік ні. А в другий рік? Ну, тобто, можливо, насправді вони все чудово в журі отримали, читали, але я чомусь була впевнена, ну, що я просто в терміни вклалася. Другий рік я вже подавалася заздалегідь, вже була знайома з паном Курковим, ну, як журналіст, звичайно, з фіналістами першого конкурсу. Ну і потім така забавна історія була, пан Андрій телефонує каже, От там, ну, спочатку в інтернеті з'явилася інформація. Дніпропетровська Дніпропетровськ проти Києва давня битва. От, фіналісти чотири українськомовних, шість російськомовних. Дніпропетровський Київ, інших міст немає. Ну, приємно з іншого боку на давні розборки. От. І потім mm -hmm. пан Андрій телефонує перед весняним ярмарком. От Медвін, який буквально сьогодні починається, сьогодні в Києві да, починається. От. І кажуть, от там буде ярмарок, зможете приїхати, не зможете. Я уявляю, як я стою на задній лінії, попереду у мене там, прекрасні чоловіки, жінки, які виграли. Ну, і я так стою ззаду, на загальному фото, фотографую, скажу, ну не знаю, я чи зможу з роботи з вільниця, От, Потім телефоную ще раз пану Андрію і кажу, так, да, от в мене виходить, я приїду і в мене так. Підривається питання, ну, ну скажіть, хоч хто виграв, хто виграв? Він каже, ну добре, да, добре, приїжджайте післязавтра, тим більше, що ви єдина переможниця. <рес> Це після того, як я дізналася, чи відпустять мене з роботи. Ну, так, дізналася, а не відпустили, хто не Ну, Така от історія. Так що в моєму випадку ну, не складно було. Нескладно. Може, тому що дозріла ситуація. Ну, я писав, я почав писати романи в 17 років. Одразу почав писати на них анотації, перекладати сам себе ломаною англійською мовою, розсилати спочатку контрабандою через друга поляка на закордон і 18 років розсилав рукописи і анотації. За 18 років десь тисячу приблизно відіслав бандеролі рукописів і листів, отримав близько 600 відмов письмових. Найкраща відмова прийшла так давно, 97-му році, коли я. Пікнік на льду запропонував англійським американським видавництвом, і лондонське видавництво Харвір Прес написало мені в е, е, ну, перекладі, шановний пане Курков, е, е, на жаль, ми видаємо тільки якісну літературу, ми вам бажаємо успіху в якомусь іншому видавництві. Я зробив ще 40 однакових листів, відправив по інших країнах і три видавництва захотіли повністю роман прочитати в оригіналі е, австрійський, швейцарський і шведський. Я відправив романи, і через два тижні швейцарське видавництво Діогенес мені факсом відправило контракт, перший в моєму житті. Я його підписав. Книжка вийшла на німецької мови в 99-му році, в березні, в червні воно вже було бестселером в Швейцарії, потім в Австрії, потім в Німеччині, потім Diogenes купив світові права на мої книжки, а видавництво Харвін Преси, яке видає тільки якісну літературу, почало купувати права на мої книжки у моїх швейцарських аргентіях. Історія з капієнтом, тільки все це е, тривало десь 18 років. І вас не зупиняли ці відмови? Ну, Ні, я, не, не... я так до них звик, я без них жити не міг. <рес> я перевіряв поштову. в мене скрізь були поштові скриньки, я ходив за ними, я почав колекціонувати, тому що я з дитинства любив колекціонувати. У мене була колекція кактусів, колекція марок, значків, медалів, там, там ще, етикетки від сірників. І потім, коли мені почали писати відмови, я почав колекціонувати відмови. Зараз Лежать, я сейчас там дивился, там, хотел как-то там их переорганизовать, что-то, может, надруковать, уривки из некоторых відмов, но это что-то махнул рукой пока еще. Пан лучше расскажите, как вы на Андреевском спуске сами занимались реализацией своей команды? Ну, это в 93-м году, в 90-м. был такой эксперимент у вас интересный. Очень вас хороший, хорош, многому меня научил. Да, потому что у меня первая книжка вышла э, за пару недель до развала Советского Союза. В издательство «Родянский письменник». Она продалась, потом наступил хаос, которого вы не помните, по молодости лет, я думаю. А в 92 году у меня друзья спрашивают, а что ты сам себя не издашь? И говорят, да, говорит, да, сейчас же легко, сейчас правил нет, не нужно ничего для того, что только деньги нужны. Но я пошел по друзьям, и некоторые друзья стали бизнесменами, я у двух из них одолжил 16 тысяч долларов. Еще один мой знакомый помог мне купить 6 тонн бумаги в Казахстане и перевести ее в Киев. То я пошел на нотную фабрику заказывать печать двух книг. Директор говорит, "Ну все хорошо, только нужно какое-то официальное письмо, то есть чтобы это официальный был заказ. Ну, один из тех, кто дал деньги в долг, был владелец магазина э, в строительной краски э, Камтека. Я на его э, фирменном бланке Камтека написал, издательство Камтека просит вас э, издать, напечатать 25 тысяч экземпляров романа «Бигфорда в мир», и 50 тысяч экземпляров детской книжки «Приключения пылесосика Гоши». И вот как бы лето 93 года я провел на типографии, потому что типография была на первом этаже на Подоле в Киеве. Вход был со двора, но вход на территорию прямо напротив их окон. Типографисты были все время пьяные, оборудование советское, а детская книжка печаталась 4 краски плюс одна. То есть это очень технологически трудный процесс для старой техники, потому что ну, практически должны печатать э, пресс в э, э, 4 или 5 раз. Я только подумал в сентябре, через полгода после того, как все это начал, что мне нужно самому продавать эти книги. Начал собирать данные по всем, кто торгует книгами на Украине и в Москве. Э, набрал около 300 адресов, договорился с союз печатями областными, районными там и городскими. Начал отправлять книжки на реализацию. И, а, но сначала перевез их э, как раз э, в квартиру на Владимирской. Э, там высота 4,20. В общем-то квартира превратилась в склад книг, оттуда а рядом Андреевские спуски. Когда было свободное время, я себе сделал такую сэндвичборд картонку на шею. Я теле автор. И пошел первый раз, помню, на Андреевский спуск, стал между продавцами матрешек и самоваров э, с книжками, думаю, сейчас налетят покупатели, буду подписывать, это 93 год, осень, и ко мне сразу идет такой двухметровый парень, симпатичный, с очень мужским лицом, и говорит, я из реки, что ты здесь делаешь? И я говорю, я свои книжки продают. Он говорит, как это твои книжки? Я объяснил, говорю, что я... я их написал, я их напечатал, я их продаю. Он так... Полторы минуты подумал, потом говорит, ну продавай, если будут проблемы, скажешь мне, я здесь каждый день в 12. <свят> я ему предложил книжку, с автографом он сказал, спасибо, не читаю. <свят> ну вот где-то 3-4 месяца я регулярно стоял на Андреевском спуске, и был, самый лучший мой день был, когда я продал 19, 19 экземпляров книжек. Проблема была главная в том, что в то время была гиперинфляция, и мне приходилось каждый день менять цену. Чтобы... Но за год я продал все книжки, 75 тысяч экземпляров, вернул долг, заработал еще 700 долларов, купил себе первый компьютер, э, такой очень странный, громкий, большой, со советский, сразу постсоветский, и дальше писал на компьютере. И по инерции еще организовал издание учебника по высшей математике для одного московского профессора, который не мог издать этот учебник в Москве. Но, слава богу, мне не пришлось продавать этот учебник, то есть я его просто отправил товарным вагоном туда, так что, но, ну, с другой стороны, после этого я знаю, из чего складывается себе стоимость книги и как все делается. Потому что первая реклама на транспорте в Киеве это была реклама романа Бигфорда в мир, когда только возникла первая маленькая фирма, которая хотела заниматься при АТП, при одном рекламой. И я у них был первым клиентом, они мне за 150 долларов дали 6 бортов и каусов длинных, были такие очень длинные желтые автобусы. Я придумал слоган. Это был 1993 год. Словом был такой роман А. Куркова Бигфорда в мир, бестселлер 94. И вот 150 долларов на 3 месяца 6 автобусов ездят по Киеву. и одновременно дал на реализацию 5 тысяч экземпляров этого романа, не самого простого для чтения, в киоске союз печати. За 3 месяца 5000 продано. За три месяца, через 3 месяца мне звонит эта фирма, говорит, давайте еще 150 долларов за следующие 3 месяца. Я говорю, у меня нет денег. Они говорят, тогда мы снимаем рекламу. Но у них не было других заказов, и реклама, есть на бесплатный еще год. Правда, автобусы никто не выл, в конце концов, то есть можно было только часть букв рассматривать. Пан мы попытаемся. Вы еще сходили про дитячие книжки? Вы продолжаете их писать? Ну, взагалі расскажите про цей аспект, тяги и народу где читаем параллельно, через период является. Нет, я начал писать детские сказки в Одесской тюрьме. То есть я попал э, в внутренние войска по блату, дело в том, что из-за диплома переводчика японского языка я был э, приписан к службе в войсках КГБ на Дальнем Востоке. То есть я должен был в конце концов подслушивать японских военных, там, радиоперехват. Меня, кстати, из-за этого два раза заставили закончить радиошколу ДОСААФ, была такая организация. Вот. Но я очень не хотел служить в КГБ, потому что после этой службы человек 25 лет не имеет права выезда за границу потому что это секрет и так далее. А мать работала врачом в госпитале МВД в Киеве, лечила медицинеров, и я у нее спросил, есть ли у нее какой-нибудь там больной знакомый генерал в милиции, который может изменить документы в военкомате. Нашелся такой добрый генерал, поехал, переписал мне команду на личном деле с войск КГБ на внутренние войска по Украине и Молдавии. И когда я в возрасте 24 лет с тремя дипломами попал на сборный пункт, ко мне подошел сразу прапорщик, подмигнул, показывая, что он знает, что я иду в армию по блату, вот, и сказал, что у нас для вас есть три тюрьмы на выбор, где вы можете служить охранниками. Одесская, Николаевская и Херсонская. Я сразу сказал, пожалуйста, Одесскую. Мне тюрьму возле моря. Вот. Ну я э, приехал туда. Были в первые два-три месяца, это курс, э, как это называется? Я назвал это курс издевательства над молодым бойцом». Э, там, где заводили в, э, взвод э, в противогазе в лужу. И команды шли в такой последовательности песню запивай, ложись и отжимайся. И так сказать, после некоторого отжимания в луже, потом жизнь наладилась, то есть меня перевели просто в, охранный, в охранную роту. И оказалось, что мы офицеры, все командир роты, там, и зампанит, они все младше меня на год, там, на полтора. И они смотрят на меня и говорят, а как это вас сюда прислали рядовым охранником с вашими дипломами? и так далее? Я говорю, вообще-то я мечтал стать писателем.